Ну вот теперь я знаю, что у нас все свершится сегодня, потому что есть гармония, и я привезла вам сегодня очень ценное для меня детище. Это новые песни, новая музыка, которая написана моим продюсером Максом Фадеевым. Мой новый альбом, который называется «Шум сердца». И этот шум сердца я бы хотела сегодня донести до вас. Спою обо всем, о чем мечтала, о том, что сбылось, о чем грущу. В общем, сегодня будет мое откровение. Асбест, наша живая музыка, наши песни для тебя, дорогой.